В небольшом, уютно освещенном ресторане царила привычная вечерняя суета. За одним из столиков сидела семья: мама, папа и их дочь, лет 7, по имени Алиса. Девочка с живым взглядом наблюдала за происходящим, но мир вокруг нее был особенным, тихим. Алиса была глухой от рождения. Официантка Марина, улыбчивая и внимательная, принесла им заказ. Для Алисы она принесла не просто шариковое мороженое, а настоящее произведение искусства с шоколадным сиропом, посыпкой и зонтиком. Глаза девочки загорелись восторгом. Мама тихо сказала дочери что-то, показав на Марину. Алиса серьезно кивнула, повернулась к официантке, подняла руку к рту, а затем мягко опустила ладонь от подбородка вниз. Четкий, красивый жест. «Спасибо» на русском жестовом языке. Марина, на мгновение застигнутая врасплох, улыбнулась еще шире и интуитивно повторила этот жест, хотя делала это неуверенно. Алиса засмеялась беззвучно, от радости хлопая в ладоши. Эта мимолетная, искренняя сцена проходила в считанные секунды, но ее заметил человек за соседним столиком. Им оказался мужчина лет 50 в элегантном, но не броском костюме. Он ужинал в одиночестве, просматривая документы. Но его внимание полностью переключилось на семью. Когда Марина, выполнив свою работу, проходила мимо его стола, он мягко остановил ее. «Простите, это было очень трогательно», — сказал он тихим, но внятным голосом. «Скажите, а эта девочка, она регулярно здесь бывает?» Марина, немного смутившись, ответила, что видит их впервые. Мужчина поблагодарил ее и, немного помедлив, подошел к столику родителей Алисы. Он извинился за беспокойство и представился: «Меня зовут Виктор Сергеевич. Я не хотел вмешиваться, но не мог не заметить, как ваша дочь поблагодарила». Это было очень искренне. Родители, сначала насторожившись, увидели в его глазах неподдельный интерес и доброту. Они коротко объяснили, что Алиса глухая, но они с раннего возраста учат ее и жестовому языку, и чтению по губам, стараясь интегрировать ее в мир слышащих. Виктор Сергеевич кивнул, а затем обратился непосредственно к Алисе. Он медленно и четко произнес, глядя ей в лицо: «Твое спасибо было самым красивым, что я видел сегодня». Алиса, прочитав по губам, снова улыбнулась. Тогда он задал свой главный вопрос, обращаясь уже ко всем: «Скажите, а где она учится жестовому языку? И где учитесь вы?» Разговор завязался. Родители рассказали, что посещают небольшую местную группу поддержки для семей с глухими детьми, но возможностей для полноценного развития, особенно для общения Алисы со сверстниками, как слышащими, так и глухими, катастрофически не хватает. Не хватает специалистов, школ, простого понимания в обществе. Виктор Сергеевич слушал очень внимательно. Перед тем, как попрощаться, он вручил им свою визитку. «Я руковожу IT-компанией. Мы занимаемся, среди прочего, образовательными технологиями. Позвоните мне завтра, пожалуйста. У меня есть идея». На следующее утро родители Алисы, скептически настроенные, но движимые лучшими чувствами, позвонили по указанному номеру. Их соединили с личным помощником, а затем и с самим Виктором Сергеевичем. Оказалось, что он не просто CEO успешного бизнеса. Годами назад его старший брат, тоже глухой, столкнулся с огромными трудностями в жизни из-за отсутствия доступных средств коммуникации и социальной изоляции. Эта большая личная боль осталась с Виктором навсегда. Простая, чистая благодарность Алисы в ресторане разбудила в нем давнюю идею. Через месяц по его инициативе и при полном финансировании его фонда был запущен пилотный проект — интерактивная образовательная онлайн-платформа для детей с нарушениями слуха и их семей. Платформа включала в себя видеоуроки жестового языка с носителями, анимированные истории с субтитрами и сурдопереводом, а также безопасный чат для детей, где они могли общаться через видео, используя жесты. Алиса стала одним из первых и самых активных пользователей и тестеров платформы. Она наконец-то нашла друзей, с которыми могла свободно разговаривать.
А для Марины, той самой официантки, фонд Виктора Сергеевича оплатил курсы русского жестового языка. Теперь в том ресторане она может не только принять заказ от глухого посетителя, но и поддержать простой разговор. История разлетелась по городу. Скромный ресторан стал невольным символом начала больших перемен. А все началось с одного жеста, одного «спасибо», которое смогло растопить лед и напомнить очень занятому человеку о том, что настоящие перемены часто начинаются с простого человеческого участия и внимания к тем, кто рядом.